Всем привет, дорогие гости и зрители! Вы на канале Везувий. Новинки от компании Везувий не заставили себя долго ждать. Встречайте чугунная печь-камин HR15 и HR15P в цвете антрацит. Двойные чугунные стенки, шикарный внешний вид за счет бокового остекления и 200 кг чугуна подарят незабываемые эмоции и тепло вам и вашему пространству. Различие между этими отопительными устройствами лишь в боковом остеклении, которое представлено в печи-камине HR15P. Давайте возьмем и на ее примере рассмотрим все поближе. Мощность печи 15 кВт. Выполнена из жаростойкого чугуна толщиной от 6 до 8 мм. Печь подключается к дымоходу диаметром 150 мм. Подключение универсальное, возможно как сверху, так и сзади. Размеры данной модели: ширина 775 мм, высота 885 мм и глубина 485 мм. Вес 200 кг. А теперь давайте поговорим об одной из ее фишек – это ее остекление. На лицевой части мы видим чугунную дверку с большим стеклом, диагональ которого 510 мм. Над дверцей расположена система «Чистое стекло». Она помогает оставаться стеклу чистым и радовать вас незабываемым видом на горящее пламя. В нижней части дверцы расположены две ручки для регулировки подачи воздуха в колосниковую зону, которые помогают контролировать интенсивность горения. Аналогичное остекление, система «Чистое стекло» и подача воздуха в колосниковую зону присутствует и на боковых стенках печи камина. Открыв дверцу, мы видим термостойкий керамический шнур, отвечающий за герметичность печи камина. Ручка в дверце имеет резьбу с регулировкой. Это позволяет регулировать плотность прижатия дверки к корпусу печи. На дне топки расположен чугунный колосник, который можно привести в движение с помощью ручки, которая выведена на корпус печи. С помощью этой функции появилась возможность безопасно сбрасывать золу в зольный ящик. Чтобы в процессе открытия дверки ничего не вывалилось, в печи предусмотрен вот такой чугунный съемный ограничитель. Также в печи-камине HR15 предусмотрена система вторичного дожига. С помощью этой функции по каналам подачи вторичного воздуха поступает кислород, который нагревается при прохождении между топочной камерой и стенками корпуса. Далее нагретый воздух через дефлектор поступает в топку, перемешивается с газами, продуктами горения, чем вызывает повторное возгорание. Контролирование этой функции осуществляется за счет рычага, расположенного в нижней части печи камина. Везувий HR15 и HR15P имеют двойные чугунные стенки, что существенно увеличивает теплоотдачу и срок службы печи камина. А на этом все, друзья. Подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе всех событий. И до новых встреч!